Не сделали они, не исправили ошибку, исправляли ее, пытались сделать, что-то сделал, сказал мне, типа, 3 километра проедь и вернись ко мне, типа, ну посмотри, как все будет происходить. Я отъехал 1,5 километра от них, и вернулась эта ошибка обратно. Я приехал туда назад, но механика я там не обнаружил, который мне делал. Появился шеф ихний и сказал, типа, что мне нужно звонить в колл-центр. Ну, ночнику позвонил, объяснил. Ну, не знаю, сейчас прочитаю и скажу вам. У меня дергается машина на 50 километров в час. На 50 километров в час нажимаю педаль больше, 51-52 начинает дергаться. Вообще невыносимо ехать. Сейчас заехал, купил магазин сосиски. Сейчас отвариваю сосиски, буду есть. Ну и как раз буду ждать от ночника звонка, что он мне скажет завтра делать. Или сегодня ехать, или не знаю, что будет. Позвонил мне ночник и сказал, что завтра утром буду ехать обратно на этот сервис. И буду что-то делать, что-то другое смотреть. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем до новых встреч. Пока.